Но за что мы ценим жизнь? Не за деньги злато, за духовность, доброту. Чем душа богата, каждый верит в свой успех, в счастье у порога. Но поймите вы меня, это все от Бога, что создал для нас Творец. Все вокруг прекрасно. Кто-то строит свой дворец, кто-то любит страстно. За мои судьбы, грехи нужно мне молиться. Все равно на небесах Божий суд свершится. Принимает все душа как благословение. За ошибки, за свои просим мы прощения. Бог дает нам в жизни шанс оценить святое и порой суметь прощать самое плохое. Не испытывай судьбу, жизнь твоя дорога, но удачу ты свою попроси у Бога. Добротой и теплотой Он тебя коснется, и фортуна для тебя снова улыбнется.